your eyes, they all over me. Don't be shy, take control of me. Не кушать. Попозже. Ну ты где? Да сейчас приду. Что ты такая? Я проиграла. Все, где ты есть? Мама еще есть? Нет, нет. А что-нибудь другое? Тоже нет. Все пропало мое. Что, Фантик? Мне мало. Торточек, тебе есть таблеточку? Пожалуйста, выпей ее. Я ничего не буду. Это же комплимент, ты что? Дурак, что ли? Алло, ты выйдешь? Что нет, я же заболею, я и так болею коронавирусом. Зима на улице, там снег падает. В общем, страшно станет. Я лучше не идти. Понимаешь, еще же хочу тебя целовать. Давай. Всем пока, всем удачи, добра. Это было